Здравствуйте, уважаемые телезрители! Я руководитель компании ООО «Харт». Зовут меня Артур. Сейчас я хочу вам представить новинку комплекта GSM сигнализации. Называется она комплект X700. Данный комплект сигнализация состоит из следующих предметов, таких как GSM Express Power розетка, он же приемно-контрольный прибор, в который можно подключить до 6 извещателей. Следующий извещатель Rapid R2, он же извещатель инфракрасный. Здесь их находится в комплекте ровно 3 штуки. Следующее. В комплект уложен Полюс R2. Это извещатель магнитно-контактный, тоже радиоканальный. Это его радиоканальная часть, а вот часть, которая устанавливается непосредственно на дверь, на открытие. Также в комплекте находится светозвуковой оповещатель Prisma C. Он тоже радиоканальный. Ну и, конечно же, брелок управления BN3C. Их можно подключить к приемно-контрольному прибору Express GSM розетки также до 6 штук. В чем, конечно же, заключается преимущество данного решения? Данное решение можно смонтировать самостоятельно, не прибегая к услугам специалистов или специализированных организаций. Монтируется это все дело очень просто. Открываем заднюю крышку, снимаем защитную пленку, убираем батарейку, которая идет в комплекте, вставляем сим-карту, специальный слот и в обратном порядке. Вставляем обратно также, не забывая по поводу полюсовки, батарейку. Закрываем все это дело. Вот, в общем-то, данный прибор готов. Следующее. Подключаем извещатели. Вешаем эти извещатели туда, куда вы посчитаете нужным. И, соответственно, у вас начинает работать сигнализация. Данную сигнализацию мы рекомендуем для небольших квартир, состоящих из 2-3 комнат, небольших офисов, ну, примерно в 2-3 кабинета. Также, допустим, если у вас склад, подключить туда склад можно. Можно для дачников, которые на сезон выезжают, поставили сигнализацию, сезон прошел, сняли сигнализацию и, в общем-то, вот так вот. Спасибо. В следующей программе мы покажем, как правильно настроить Express Power.